мне песня, которая была одной из первых, которую я выучила в авторской песне. Мне прям она так откликнулась, когда я услышала эту песню в исполнении трио. О, тогда трио, да? Ну, ансамбль «Три в одном», да. Тогда вы знаете его наверняка. Тогда они были совсем еще детьми. А следующая песня... Я, пожалуй, прочитаю стихотворение. Тоже грустное, конечно же. Позолотой румяная осень услала дороги. И лежит под ногами бесценное это наследство. Уходила любовь, подводя несмешные итоги. Да итогов-то чуть, два усталых, измученных сердца. Что нажили с тобой? Три аккорда, да рваную строчку. Тьму счастливых ночей и листвы золоченые навалом. И одну драгоценность, кудрявую, славную дочку. Мы богаты с тобой, или этого все-таки мало? Я прошу тебя, не возвращайся. Не надо. Обратно. Наше посеребренное счастье рассыпалось звонко. Ты из жизни моей все равно не уйдешь безвозвратно. Оставайся на фото и в дочкиных ясных глазенках. Песня называется «Оранжевый свет». Я ее тоже очень давно не пела. Оставляю тебе свой оранжевый свет, заметая следы ярко-рыжим хвостом. Ухожу, и не важно, что будет. Просто рядом с тобой меня больше нет. Ухожу, извини, не дождавшись утра. Я уже не с тобой, я вплетаюсь в рассвет. Не зови, не ищи, ведь меня больше нет. Если я ухожу, значит, правда. Пусть уходит тепло в незакрытую дверь.